Ну, это давняя история, но вот я вам расскажу, она сейчас уже, конечно, немножко бы иначе звучала. Где-то года до 2010-го в Северной Корее признаком, таким вот статусным символом был холодильник. Холодильник. То есть я знал 2 человек, которые просто купили холодильник, с электричеством было плохо. Холодильник от батареи не запитаешь от аккумулятора. И от генератора переносного, который шумит со страшной силой, доставая из соседей, тоже не запитаешь. Но его все-таки ставили, чтобы все видели, что я могу себе это позволить. Но это вот как Porsche там, или BMW. Который нечем заправить. Да, а это не важно. Он стоит,